Стой. Нажми сосок вправо. Вот так? Или вот так? Да ёб лисай, не на геймпаде сосок зажми. Если я зажму не там сосок, а там, где вы хотите, то... Так, что тут за послание? Впереди предмет отсутствует. Ясно. Туда, значит, не идем. Тогда идем сюда. Мне не открыли дверь. Ой! Блин, чувак, я тебя испугалась. Ты офигел, что ли? Чё пугаешь? Да как... Я все видела. Не такой массаж надо. Где ты? То стрим перейдет на бусти, факт. Ты из погасших, верно? Они под надежной охраной опытных, стойких воинов. Попробуй эту брешь. Стражи о ней не знает. Так ты незаметно попадешь в замок. Так, ты что, мы соглашаемся? Или воспользуемся главными воротами? Ну, конечно. Блин, стоп. Главные ворота закрыты. Скам. Ну ладно. Я молюсь за твой успех. Ну, мы согласились. Возможно, я зря согласилась. Но как будто бы через главные ворота я не хотела чапать. Точнее, они закрыты. Так, нам нужно вон туда, да? Вниз мы падать, конечно же, не будем. Ворота он откроет. А, да? Он откроет ворота? А чё вы тогда молчите? Я вас спрашиваю. Ну все, ладно. Ип. Ип. Ой! Блин, я думала, я сейчас разобьюсь. Да, воробушки делают кусь. Но что-то они какие-то лохичи, если что. Ай! Ты офигела! Подкралась, блин. Тебе же говорили, птички делают кусь, будь внимательнее. Так я думала, они там внизу делают кусь, они тут мне сделают кусь. Так, тихо, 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 не падаем. А как спуститься тут? Вот так вот только, если спуститься, да, наверное? Аккуратненько. Я же не разобьюсь. Да... В смысле? Они меня... Плохие птички сделали мне кусь. Но что-то они какие-то лохичи, если что. Мы не видим твой хилбар, кстати.
Что за звук? А! Тихо, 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 не падать. Не падать. Идем сюда, здесь есть побольше. Да, перекат, перекат. Да, перекат. Ёперный театр. Как же это больно. Так. Там... Вам не нужно мой хилбар видеть. Так, поняла. Там ходят челобасы. Блин, я их не заметила. Гадины чертовы. И вот хрен его знает, через птичек идти или через этих гаденышей. Тихо, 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 не падай. Ну давай, давай. Потихонечку, полигонечку. Да. С ними драться там нет смысла. Так, подгоняем их сюда. Сволочи чертовы, я так и знала, что вы меня скинете. Давай, звони. Я тебе ебальник набью. Я уже договорилась. За тобой едут, блядь. Последний понедельник нахуй живешь. Тю-тю! Тю-тю! Давай, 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 спускайся, спускайся, спускайся. Перекат, перекат, перекат! Перекат! Хилимся. Так, а как хилку воспользоваться, я забыла. На X все вспомнила. Так, все нормально. Мы смогли. Так, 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 так. Я смогла! Я смогла! Тихо. Там кто-то с топором. Большой кто-то с топором. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Подождите. Сейчас. Ой, блин. Да зажмись ты на этом челике. Так, окей. Этого мы убили. Так. Вон там еще ходит. Стелс. Нет. За что? Нет, не могу. А вот туда наверх мне как подняться? Вопрос. Хороший вопрос. Так. Ага, открыть. О, я могла все это время дверь открыть. Ёперный театр. Куда? Что?
Эй, приятель, я думаю, ты ошибся дверью. Кожаный клуб в 2 кварталах вниз. Пошел нахуй! О, пошел ты, кожаный человек. Может, нам стоит с тобой уладить это прямо здесь, на ринге, если ты считаешь себя таким крутым. О, да, я надену тебе задницу. Что происходит? Это, блин, что такое? Я, кажется, не в ту дверь зашла, если что. Нет, опять их убивать. No. No. No way. No way снова их убивать. Не та дверь, да в смысле не та? В смысле не та, в какую нужно было? Снова здорово? Ну в смысле? Так, подождите, дайте это. Мне нужен моральный перерыв попить. Попить водички. Блин, мы вернулись туда же. Мы вернулись туда же, к той двери, в которую нельзя заходить. Тогда вопрос. А куда нам идти? Если вот в эту дверь нельзя, может, вон в ту нужна дверь тогда? Подождите. Если в эту дверь нельзя, здесь меня ждет Джокерги-Йокерги с мечом, ой, с щитом, который, мягко говоря... Надо идти налево. Тут нет лево. Ну что, тогда вот сюда, вот, получается, заходим. Вот тут, кстати, горит свет. Ага, заперто. Кайф. А где? А, вон, наверное. А его можно как-то задоджить и пройти мимо него? А, стоп.
Секунду. Где он? Вон он. А мы можем пройти мимо? Черт, он увидел. Перекат! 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 Хилимся. Это последняя фласка, кстати, была. Перекат, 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 перекат. Тихо, тихо, тихо. Не забываем, что стамина может... закончиться. А мы можем пробежать через него? Или нам нужно обязательно его убить? Все сначала. Все сначала. Я готова к птицам идти, кстати. Да, лохматая, просто пробеги и схвати лут. Можно? Я думала, его нужно обязательно убить. Ах, вы с камеры. Теперь мы просто бежим. Я правильно... Нам нужен вот там ключ. У того чейлобаса, я так понимаю. Бежим тогда. Я надеюсь, что это оно. Да, это оно. Беги, беги, беги! Он за мной! Помогите! No! Ну почти. Я точно не хочу плакать. Я точно не плачу. Это просто дождь. Но почему он на Y нажимал и не начал подниматься? Игра, ты издеваешься надо мной, да? Ты можешь нам не верить, но в начале стрима ты сама озвучила сообщение о том, что зажатие кнопки кувырка заставляет тебя бегать. И я не поняла, что это именно ускорение. Я не подумала об этом. Мне нужно было максимально это почаще говорить, в плане того, что это No way! В смысле? Да ну тебя! Ничего не спрашивайте. Ничего не спрашивайте. О, нет! Хилимся, хилимся, хилимся. Пиджи.
Где? Куда бежать? Где чертов костер? Собака ты сутулая. Нет! No way! Да. Где? Где? Чертов костер? Где он? В смысле почти? Я почти дошла? Серьезно? Так. Каковы мои шансы пробежать? Просто чисто пробежать. Он был на втором этаже, если я правильно помню. Но ты его пробежала. Рили. Я пробежала его. И я еще и от этих лохичей умерла. Господи, и все мои нафарменные штуки. No. Я столько нафармила душ. Это кто? Oh, you. Oh, great. I'm glad you're here. Ты кто такой? A small reward. I was saving it А его for здесь you. раньше не было. Please, it's all yours. Ты кто такой? А его здесь раньше не было. А ты кто? Да. Капец, вы беспалевные. Да, мы беспалевные. Подожди, стоп, а что это за челик? Его раньше здесь не было. Ты кто такой? Ты как здесь оказался? Тебя здесь не было. Уходи. Так, давайте, челики, струляйте. Давай. Ай! Коробочка, скажи честно, тебе вот, ну, тебе нравятся мои страдания? Или только Мявчику нравятся мои страдания? Ты настолько часто помирала, что Чил появился, чтобы дать тебе... Чел появился дать тебе фиговину, которая показывает место к ближайшей благодати? Рили? Он показывает куда-то вон туда. Он показывает в неизвестное мне место. Все еще стелс.
Это куда ты смотришь? Ты достань ложную благодать и заюзай. А как ее достать? Сейчас. Ой. Нет, вернись. Черт. Как я это делала? Вот так? Да, в две руки. Так, в две руки. Стоп. Во, вот это. Пожертвовать рунами и вернуть...